Следующим комплектом работы зашли 16 диски. Диски полностью песочены, поубирались повреждения, подготовлены к покраске. Сейчас наносим черную грунтовую подложку, основной цвет будем красить светлый европейский графит. Финальным автомобильским скроем порошковым лаком. Все процессы, как всегда, буду показывать. Прошел цикл печи. 16 диски выехали. У нас по черной грунтовой подложке сейчас идет процесс покрытия дисков основным цветом, светлым европейским графитом. Следующим этапом после цикла печи диски скроем порошковым лаком. Прошел цикл печи, 16 диски выехали под основным цветом, светлым европейским графитом. Сейчас диски покрываем порошковым лаком. В конце видео смотрим готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 16 дисков. В основном цвете светлый европейский графит. Такой результат, все получилось хорошо. Подписываемся на наш канал.